Круто, киоски. Здесь всякие водопады. Все движется, вода. Сейчас на водопаде, все супер, все классно. Вот. Так, мы сейчас пробираюсь вот туда, где все. Да, короче, прорываемся, короче, с водопадом. Вот, здесь дела, короче, делаются. Идем. Да. Все замечательно, все классно. В общем, смотрите, камни обалденные, все супер. Вот. Проникаемся, короче, глубинами замечательных мероприятий. Все супер, все классно. Да. Смотрите, здесь ничего, короче, я буду прорываться туда. Надеюсь, что я не поскользнусь. Если я поскользнусь, конечно, я улечу. Но так, в принципе, все нормально, все классно. Смотрите, все, насколько это классно, насколько прикольно. Вот, это все течет, видите, все запечатляется, очень прикольно. Смотрите, ребят, как классно это все выглядит. Смотрите, просто, ребят, смотрите, как классно, как круто, вообще замечательно. Я просто балдею. Пройдемся, где нам можно пройти. Да. Смотрите, люди там поднимаются прям с самого низа сюда. Попробуем пройти тоже, где мы можем пройти. Как это круто. Ребятушки, это просто замечательно. Это на самом деле здесь нужно побывать. Очень классно, что я сюда приехал. Мой башмак наполнился опять чем-то, песком. Вот такие дела. Так что будем двигаться дальше. Очень классные корни, все. Здесь пауки всякие такие. Смотрите, ребят, просто обалденно. Полез. Дела. Так что буду пробовать спускаться ниже и ниже. Да, паутинка у меня набралась. Паутинка. Ребят, здесь настоящие ступеньки, просто круто. Вообще обалденно круто. Вот. Это просто шикарный вид, обалденный вид, просто замечательный. Сейчас посмотрим, куда мы можем пробраться. Смотрите, здесь учеба какая. Ребят, смотрите.
Насколько здесь вообще все заросли, деревья, все такое натуральное. Ящерицу сейчас видел. Вот. Так что продвигаемся дальше. Ребят, я стою здесь прямо на самом практически обрыве. Люди вон лезут, смотрите, что происходит. Просто крутизна. Там, конечно, я не полезу, потому что нам потом в автобусе ехать это будет все мокро. А в автобус мокрыми лезть нельзя. Так что мы пройдемся немножко здесь. Вот такие водопады, ребят. Просто замечательные водопады, классные. Вау, супер! Смотрите, как здесь выглядит все. Здесь всякие пауки. Ребят, я провалился, короче. Провалился здесь в воду. Здесь оказалось глубоко, глубже, чем я думал. Но все-таки мои тапочки остались на месте. Я двигаюсь дальше. Продолжаю двигаться. Там вдалеке я вижу Вика лазит. Ребят, дела. Насколько здесь прикольно, насколько здесь круто. Можно покупаться в водопадах. Там очень много людей, просто замечательно и классно. Я сейчас полезу здесь. Ребят, смотрите, ребят, все супер, все круто, все класс. Ну что, пойдем дальше. Будем смотреть, где мы можем пройти. Ребят, я здесь так и остановился, на этом камне. Короче, вода попала. Видать, вода попала и выключился, камера выключилась. Вот, смотрите, все как круто. Я стою здесь наверху. Вот. И надеюсь, я не улечу куда-нибудь. На самом деле, серьезно, очень. Ребят, я его покорил, короче. Все супер, все отлично. Правда, я весь мокрый, но это было все равно круто. Вот.
Так что полный вперед. Полный вперед. Вперед к победе. Да. Ребят, я иду сейчас в поток. Самый поток. Все, ребят, я преодолел, я правда весь мокрый. Вот, но зато это было кайфово, это было супер. Вот, я это сделал. Еще немножко. Провалился в большую яму. Страшного ничего нет. Продолжаем идти дальше. Острые камни. Так, я весь промок. В общем, страшного, ладно, ничего нету. Как говорится, идем дальше. Так, ну все. Смотрите, огромные какие листья. Папа. Так, все. Ребят, я иду дальше. У нас подходит время к концу нашей всей съемочной группы. Так что все замечательно, все классно. Остается буквально один шаг. Все, я это сделал. Вот, ребята, меня приветствует команда APL. Друзья, как вам понравились водопады? Офигенно. Вы полазили по ним? Полазили. Сильно намокли? Намокли, переоделись. Но мы были в купальниках. Ну это круто. Приезжайте к нам в мае, у нас сиренцы. До пляжа перед.